Выходили вместе со 128-й бригадой. Это как, мотор. Нет, мотор мо, да, пехотная это сама бригада. Мы выходили вместе с ней. Они находились с нами на одном рубеже. Сначала они прокладывали дорогу до Дебальцева, а мы за ними шли и сзади нас прикрывали. В Дебальцево уже пошло перестроение. Из Дебальцева мы уже по полям выходили из окружения. То же самое. Все под обстрелами. Много народу, конечно, было ранено, полегло. Благодаря вот этому человеку ни одна пуля не задела наших бойцов, ни один гранатомет не попал в нас. Пять выстрелов пролетело, я не знаю, как он управлял. Я видел, что летит в машину, но он говорит, круть, верть, все. И ушли мы дальше. За рулем был, да? Да. Такого ралли в жизни, я думаю, не было. Нет, да, это вот. такой... такого. Это первый такой экстрим. Да, все, да. все хорошо, что хорошо. Кончается.